Где Карпенко? <связи> У нас что туда? А. Бублики вид бублика. <связи> <связи> так, побежай, а Я <связи> Пишите девушку на взрослый список. Чтобы чистая, Это да. куда? На сегодняшний день уже не так остро, учитывая то, что идет помощь Ахметова третий транш, транш, плюс гигиена. Но, тем не менее, как-то в некруте 5 тысяч населения осталось. Те, которые живут по частному сектору, летние базы отдыха практически разъехались. Но пакеты Ахметова это крупа, сахар, немножко местных консервов, но отсутствие овощей, большое отсутствие памперсов, детского питания приводит нас к тому, что это все все равно необходимо. Ну, а... Сегодня вот батальон Сич, в частности, привез, я увидел, лук, картошку, что-то еще там может быть. Да, но батальон Сич больше хочет отдать это все деткам, учитывая, что у нас практически 900 детей сирот только в Святогорске и около тысячи человек, которые размещены по местам, как одна при и в частном секторе. Я думаю, это количество там, пришлось очень встать, и мы его очень быстро за сегодняшний день раздать целенаправленно. То есть те люди, которые живут по частному сектору взрослые, они еще могут себя прокормить, плюс пакет им помогает, поэтому все это пойдет для детей, маленьких, скажем, лет до 6-7. Ваше отношение к тому, что вот, э, военные милиционеры э, занимаются, э, ну, в частности, и такими хорошими вещами, как раздача гуманитарной. Вы знаете, э, людские качества никому не чужды, ни милиционеру, ни работнику исполкому, ни, наверное, ни мэру, ни президенту, поэтому все это только позитивно и положительно.